сегодня у нас такая проблемка небольшая. Мы будем смазывать нашу скрипящую дверь. Может, кому-то пригодится в плане того, что может кому-то спать там, у кого дети маленькие спать. Кому спать не дает, Да. скрипучая У дверь. кого-то там, не знаю, ночью в холодильник кто-то пойдет кушать там, или в туалет. Много причин, может, таких вот бытовых. Вот, так она вот производит, не сильный, но такой скрипучий звук. Да, скрипучий звук. Мы изгаляться особо не стали. Вот, взяли просто на даче моторное масло, кто знает, М8В. Вот. И сейчас будем делать инъекцию нашей двери. Вот. Не стали изгаляться, покупать какие-то специальные, там, посмотрели, смазки. Там кто-то умудряется маслом подсолнечным смазывать. Маслом подсолнечным это ненадолго. Вот. Проверено на собственном опыте. Вот. Поэтому просто берем наше моторное масло М8В. Вот. Через иголочку можно, взяли небольшую бумажечку, так как под рукой, можно диском ватным, то есть без разницы. Тампончиком, диском. Вот. И вот в эти места чуть-чуть, совсем капельку. То есть, чтобы не было много, прям немножечко капаем. И тут подтираем, чтобы не насвинячить. Я, по-моему, насвинячил. Мы сейчас дотрем. И чуть-чуть. Вот, как внутримышечную инъекцию. Не знаю, там сюда чуть-чуть подтерли. И вниз вот сюда. Вот. Сверху как бы капельку. Чтобы она туда. Если дверь у нас как бы дверь новая, относительно. У кого-то там двери могут быть старые. Там просто можно другой человек, с кем, может просто дверь приподнять немножко и туда. Тут как бы доступно, иголкой как бы удобно. Вот. Резко, сильно не изгаляемся, но и я думаю, еще вот так вот. Вот. И здесь подтерли немножко. Вот. И пробуем, что у нас получилось. Так, сейчас мы аккуратно положим. И вот. Не забываем смазывать вторую. Нижнюю петлю. Не только верхнюю, но еще и нижнюю. Вот прям тоже капельку. Аналогично все. Аккуратненько, по капельке, не перебарщивая, иначе масло потекет. Да. Если вот так вот оно, которое не затекает, его аккуратненько, чтобы не свинякать. С иголкой очень удобно. И все, готово. Сейчас масло рассредоточится. Но не сразу. Уже, в принципе, вот. Да, пожалуйста. Кстати, уже не скрипит. Уже не скрипит. Чуть-чуть, но это погрешность. Оно еще там распределится масло. Сейчас, да, не то, что было. Можно еще, на всякий случай. Потом эту процедуру еще не делать. Так. Так, здесь подтерли, чтобы ничего не капало. Вот, и пробуем. Все. Кому понравилось видео, ставьте лайк. Подписывайтесь. Да, всем пока. Вообще не скрипит. Все. Проблема устранена.